Всем привет! Вы находитесь на канале Любители ЗОЖ. В конце прошлого сезона мы с Петей снимали ролик, посвященный обучению коньковому ходу. И в этом ролике я сказал, что в следующем сезоне планирую начать освоение классического стиля. Но прежде чем начать его осваивать, необходимо, естественно, купить определенный инвентарь. Давайте порассуждаем, какой инвентарь необходимо докупить, чтобы начать кататься классикой. А докупить нужно всего лишь все. Нужно купить лыжи, крепления, палки и ботинки. Использовать для классики что-то из конькового инвентаря не получится. Потому что, к примеру, лыжи имеют совершенно другую конструкцию. Классические лыжи длиннее и имеют не такую жесткую колодку. Классические палки, наоборот, не такие длинные, как коньковые. А коньковые ботинки имеют жесткую манжету и жесткую подошву. Поэтому при выборе классического инвентаря передо мной стояла задача найти золотую середину между топовостью и бюджетностью. План заключался в том, чтобы купить лыжи и ботинки старых сезонов с огромной скидкой в магазинах Trial Sport. И вот в конце лета я озадачился этим и удалось найти. Прежде чем я перейду непосредственно к обзору своего инвентаря, хочу пояснить для начинающих, чем все-таки отличаются коньковые лыжи от классических. Итак, запоминайте супер лайфхак. Коньковые лыжи оставляют за собой след в форме елочки, а классические лыжи оставляют за собой след в виде двух параллельных линий. Мы, профессионалы, называем их лыжней. Давайте начнем с лыж, потому что это все-таки самое главное. Как вы видели на заднем плане, это у меня лыжи производителя OneWay. Модель называется Premio 10, это топовая модель. По маркировке видно, что диапазон веса от 80 до 95. Medium, Cold. То есть Medium это конструкция, предназначенная для смешанного типа трасс, то есть не жесткие и не рыхлые, что-то среднее. И Cold это мелкая структура, предназначена для мороза. Длина лыж составляет 206 см. Думаю, что нормально для меня. Вообще по теории классические лыжи подбираются исходя 25-30 сантиметров к своему росту. Мой рост 184 где-то сантиметра, 183. И прибавляем к нему 25 сантиметров и получаем 209 сантиметров. Ну, здесь 206. Пойдет. К тому же у OneWay 206 сантиметров это максимальная ростовка. Эти лыжи самого высокого уровня. Здесь имеется весовой диапазон, а также более точные характеристики, такие как МФ. Поэтому под мой вес они подобраны идеально. Давайте не будем забывать про новичков. Как выбрать классические лыжи, которые не имеют маркировки по весу. Как я сказал, усредненный принцип это 25-30 см к росту. Вообще суть подбора классических лыж заключается в том, чтобы когда лыжник стоит на лыжах двумя ногами, колодка не прижималась к снегу. А когда лыжник совершает отталкивание, нужно, чтобы колодка прижималась вот этим местом, где находится мазь, и обеспечивала надежное сцепление. Таким образом, если мы выберем ошибочно более жесткие лыжи, то нам будет сложно задавить лыжу во время отталкивания и будет плохое держание. И наоборот, если мы выберем мягче, то во время проката колодка будет задавлена и будет присутствовать торможение. Поэтому также надо найти золотую середину. Вообще лыжи мне нравятся, расцветка нравится, что это топчик, но больше всего мне нравится их цена. Переходим к следующему элементу инвентаря. Та-дам! И снова фирма OneWay. Это у нас ботинки. Также топовая модель Premio 10 Classic Yellow Black. Сезон 13-14. Изначальный ценник 10 608. Но это в 2013 году. Тогда это была нормальная цена. Я купил их за 4 482. Все еще в упаковочке. Снова OneWay и снова платформа SNS. Хотел при покупке классического комплекта отойти от платформы SNS и перейти на NNN, но цена соблазнила. Буду продолжать классикой кататься на SNS. Ну, я думаю, что классикой я буду кататься не так часто, и этих ботинок мне хватит очень надолго. Небольшой обзорчик. Верхняя часть ботинка сделана из водонепроницаемого материала салатового цвета. А внутри такой вот башмачок с обычной шнуровкой ручной. Еще у некоторых классических ботинок я видел вот эта часть пяточная, выполненная из карбона. Здесь она из мягкого материала.
Но зато подошва имеет вставочку из карбона. Ну, кстати, я думал, что в классике подошва должна быть мягкая. Вот в эту сторону. Но у этих ботинок она жесткая. Кто знает, напишите в комментариях, как должно быть. Ну, естественно, к этим ботиночкам нужно еще крепление. С покупкой крепления у меня возникло больше трудностей, потому что в магазинах их уже нет практически. Единственное крепление, которое я нашел, находилось в магазине Trial Sport в Ставрополе. Я отправил туда заказ, но менеджеры магазина мне не отвечали, даже после звонка проигнорировали. В итоге я нашел вот такое крепление Atomic на Авито. Оно оказалось совершенно новое. Продавец находился в городе Тверь, я заказал с Авито доставкой. Авито доставка мне обошлась в 49 рублей. Во. Здесь у нас имеется два крючка, за первую скобу и за вторую скобу. И помимо всего имеется еще резиночка, типа флексора. Вот здесь присутствует шкала с цифрами 1, 2, 3, 4, 5. И с помощью винтика можно настраивать силу натяжения второго крючка. Будет вдвойне интересно проверить, как это в деле. Еще один момент, если говорить о дизайне. Как считаете, на салатовые лыжи подходит красно-бело-черное крепление? Напишите свое мнение в комментариях. Переходим к последнему элементу инвентаря для классического хода. Лыжные палки. Как я уже рассказывал в одном из своих роликов, ссылочка наверху, для классического комплекта я приобрел палки фирмы STC, модель RS Sport, карбон 100%. По информации из интернета, эти палки такие же, как Avanti, ничем не отличаются, имеют только другую расцветку. И вы можете заметить разные рукоятки. Дело в том, что одну палку я уже прокачал, а вторую еще не успел. Длина лыжных палок для классического хода определяется из расчета, по-простому, рост минус 25-30 см. Для более точного определения длины лыжных палок используется формула рост умножить на 0,83. И, кстати, Международная федерация лыжных гонок установила правило, чтобы классические лыжные палки не превышали 83% от роста лыжника. Но нам не выступать на чемпионате мира, поэтому мы можем сделать палки подлиннее. Подведем итог. Итого классического инвентаря у меня вышло на 14 тысяч. Я считаю, что это довольно-таки бюджетно, учитывая, что практически весь инвентарь у меня топовый, за исключением лыжных палок. Поэтому я готов к освоению классического хода. И после того, как сам научусь, перейду к вашему обучению. Вроде бы все учел, ничего больше не требуется, разве что шапочка любителей ЗОЖ. На этом ролик завершаю. Всем пока, подписывайтесь на канал и ставьте лайки.